Меня везут в лес повпечатляться, побродить. Но на въезде в лес нас сразу приветствуют горы мусора. Я не сторонница темных ритуалов, но руки таки чешутся. Сегодня мы видели покрышки и обрезки профлиста. Отдельное псевдоспасибо строителям и шиномонтажникам. Вывести мусор в двор – это как обидеть маленького ребенка. Я решила высказать свое мнение здесь, потому что кричать в лесу для меня это уже мало. Мое мнение, неправильные приоритеты у обитателей этого города.